Не, ни хрена он не видно. Вот так идем ночью. Вот тут рядом лодочка идет слева от нас, совсем слева. Чуть-чуть наверх. О, все, спасибо. Восемь 20. Подходим к острову Нерва. Все в порядке. Остров Сомерс. Восьмое августа. Сегодня день строителя. Всех поздравляю. Ответить не могу, интернета нет, впереди Гогланд. Всех с праздником. Бухта Сиркюля. 7 утра. Даже тут можно половить рыбку. Тишина. Вот наша вся флотилия. Все после перехода отдыхают. Юрий Сергеевич, если можно, с вашими ребятами, окажитесь здесь рядом, чтобы вы попали в кадр, потому что военные люди, они всегда были важны на этом острове, сейчас, безусловно, тоже. Встаньте, пожалуйста, рядом. Отлично.
Говорить про то, что здесь было 80 лет назад, вот в эти дни 80 лет назад еще ничего не было, только самолеты летали. А чуть позже, конкретно с 28 августа до 7 сентября, здесь на самом деле было очень тяжело, потому что именно 28 августа 1941 года начался знаменитый, известный, трагический, героический Таллинский переход, когда 225 кораблей и судов Балтийского флота, на борту которых было порядка 42 тысяч человек, выдвинулись из Сталина, уже полностью окруженного фашистскими войсками, на прорыв в Ленинград, Кронштадт и в Ленинград.
Такого не было здесь никогда. Лодками серебряными. А как ты сделал? Потыкал? Потыкал? Как сделал? Натыкал. Очень обидно, что без нелогичности. Посмотри, сделай улыбку.
десятилетия издал великолепную книгу, посвященную Ярцеву. А в следующем году год, посвященный 350-летию со дня рождения Петра Великого. И совместное решение у нас принято о том, что мы под эгидой морской славы России тоже издадим такую же книгу.